Бутузи бы их нахуй. Не бойся, первый раз это не больно. Так, садишься рядом с Парашей, отдаешь долг. А мне даешь больше всего. Вечер в хату. У нас тут новое. Можете драть ее как козу, но не забывайте брать долг. И помните, не забывайте о своих долгах. Бля, я забыл. Тетя, вы совсем ебанулись, что ли? Че, бля? Кто ебанутая? Я ебанутая, а может быть ты? А, блядь, Ариля, где эта сучка ебаная? Только бы меня не нашли, только бы не нашли. И если меня найдут, мне пиздец. Палкать ведь не буду. Тебе выдать пизды, на первый раз я тебя прощу. А я бы даже выдал пизды. Блять, куда я попала? Здесь же одни ебаные обезьяны, блять, и гамадрилы. Ну и я водила ко мне сделанная. Да не, я себя накручиваю, на самом деле я лучше. Я обезьяна. Вечер в хату, дорогие, бля. Не забудьте промыть ебло после школы. Холи, ты сюда заебался. Ты еще не отлизал Парашу, мудила, ебаный говно. Я обосралась. Схуяли. По-моему, не пиздец. Пиздючка. Джумаш, львиное яйцо. Греча! Ты видела, как этот Джумаш меня обосрал? Как не воспринимать ты всерьез эту хуйню? Все тюрьмы проходили. Завтра уже все нахуй забудут. Мой, к примеру, первый раз вообще пиздец был. Меня нахуй прозвали адской пиздище, и чё? Нихуя у тебя смешная кличка была. Моя товарищ не такая задушкварная, как у тебя. Слышь, я вообще тебя тут поддерживаю, а ты гонишь нахуй на меня. Ну, смотри, ебать, не у каждой подруги есть такая адская кличка. А ты хули вылупился, Джумаш ебаный? Да я вот думаю, в какой позе тебя опущу. Себя опусти, сука. Я найду кобылу для ебли, но такому волку тебе не отсосать. Ну, вот я попробуй трахнуть. Мое грязное яйцо. Горел я скота, я выебу тебя. Меня? Духи начертали твою дырку. Я исполню их волю. Умные ноту я украду твои детьки. Нихуя не поняла, о чем сказал. Ну мне пиздец смешно. Блять. Слушай, я так-то не против, но я за бесплатно не работаю. Блять, ну какую хуйню я сморозила? Тебе придется, блять, исполнять.